В общем, на 10-й или на 9-й день тут к нам Кузьма бедный присоединился. Вот он с трудом дышит. Вот он, видите, как он только что кашлянул. На стекло так еще, говорю, никто нет. Тут, блин, у нас все стекла закашленные. Просто зачиханные, закашленные от этого вируса. Ждем, боже, бульбы какие пускают. Вот так вот еле дышит, короче, с трудом открывает. О, вот так, да, тяжко дышать. Он чихает еще. Кто тут? Косян купила я. Сегодня доехали до магазина. Стекла помыть надо, потому что все зачихали конкретно для мытья стекол. Все сидят дома. Видите на улице, что у нас творится. Сейчас покажу, там полная метель, поэтому вообще никому выходить не разрешаю. Все сидят. Кузя тоже сидит. Но он тоже и не собирается особо никуда выходить. Ему плохо. Но уже получше, чем вчера.